Всем привет! Это обзорное видео на ультразвуковые датчики HC SR04. В нем я продемонстрирую, как работают эти датчики и что от них ожидать, а также сделаю одну интересную штуку и поделюсь с вами одним из своих проектов. Ультразвуковые датчики HC SR04 я купил уже давно. Они лежали в моей коробке с радиодеталями, но так мне не пригодились. Недавно они мне попались на глаза, и я решил из них сделать что-то веселое. Если подключить этот датчик к микроконтроллеру и запустить скетч из примера, то в консоли можно увидеть вот такие цифры. Но по-моему это не очень-то интересно и не особо информативно. Глядя на эти цифры, трудно понять, насколько хорошо работает этот датчик и что от него ожидать. Поэтому я решил сделать вот такую штуку. Это 3D-модель работоспособного ультразвукового сонара с охранной функцией, подготовленная для печати на 3D принтере. Что она из себя представляет и что умеет, расскажу по мере сборки этой модели. В этой части сонара установлен OLED-дисплей с диагональю 1,3 дюйма, подключенный по интерфейсу E2C, то есть по 4 проводам. Через этот контроллер аккумулятор можно заряжать, а также он предохраняет аккумулятор от полного разряда. На нем есть USB Type-C разъем, что очень удобно. Именно через этот разъем будет происходить зарядка аккумулятора. Вот здесь расположена клавиша для включения устройства. Это самая маленькая клавиша из тех, что я нашел. Сердцем этого устройства будет микроконтроллер VEMOS D1 Mini. Эти микроконтроллеры, на мой взгляд, намного интереснее, чем Arduino и превосходят Arduino по многим параметрам. Поэтому для всяких самоделок я обычно использую именно их. В нижней части параболической тарелки установлен лазерный модуль. С ним будет понятнее, куда повернут сонар. Герой этого видео — модуль HC SR04. Установлен в середине параболической тарелки. Это, наверное, самый дешевый и популярный дальномер для Arduino из тех, что есть на рынке. Он посылает ультразвуковой сигнал. Когда этот сигнал отражается от препятствия, это возвращается обратно в модуль. Замеряя время, которое прошло между тем, когда сигнал был отправлен, и тем, когда получен, можно узнать расстояние до препятствия. Параболическая тарелка здесь играет декоративную функцию. На работу датчика она никак не влияет. Но она и правда параболическая, а не сферическая. Точка фокусировки этой параболы находится на расстоянии 35 мм от ее дна. Над сонаром установлен звуковой модуль. Он будет пищать при обнаружении цели. Так работа этого сонара будет выглядеть гораздо интереснее. За повороты этого механизма будут отвечать два микросервопривода SG90 или SG90S. Один из них будет поворачивать верхнюю часть этого сонара, а второй будет отвечать за запуск снарядов. Угол подъема сонара и угол пуска снарядов можно отрегулировать по отдельности, переставляя штифт между отверстиями. Вот так работает спусковой механизм. Вот так выглядит электронная схема этого сонара. Резистор R2 нужен для измерения заряда батарейки. Резистор R1 уже содержится в лазерном модуле. Но лазерный модуль можно заменить на обычный светодиод, поэтому этот резистор есть на схеме. Вообще в этой схеме обязательными элементами являются только VEMOS D1 Mini, ультразвуковой датчик и один сервопривод. Все остальные элементы, даже дисплей, можно исключить. VEMOS может работать через micro-USB разъем от любого USB разъема или пауэрбанка.
Я решил распечатать все детали этой модели за один раз. Печать заняла около 12 часов. Детали я снимал уже утром. За ночь они отклеились от поверхности столика сами. Теперь нужно вытащить подпорки. Некоторые извлеклись легко, а чтобы вытащить другие, нужно было постараться. Можно приступать к сборке. Вначале я решил собрать подставку сонара. Устанавливаю на нее держатель аккумулятора. Внизу под ним есть углубление, через которое можно проложить провода. Эта деталь вставляется плотно, никакой дополнительной фиксации не потребовалось. Теперь устанавливаю контроллер заряда батареи. Все провода буду спаивать, никаких разъемов не будет. Я старался сделать сонар компактным и не оставлял места под разъемы. Это 4 коротких провода под дисплей. Припаиваю провода к дисплею. Все детали буду монтировать на термоклей. Термоклей часто недооценивают. У такого способа монтажа есть ряд плюсов, но им нужно уметь пользоваться. Он прочно фиксирует детали, если усилие для разрыва будет направлено вдоль плоскости, на которую нанесен термоклей. В то же время его можно отклеить, отрывая его вверх от плоскости, к которой он приклеен. Поверхность при этом остается неповрежденной и не испачканной. Таким образом, если что-то приклеится криво, то это можно будет оторвать и приклеить еще раз. К примеру, если термоклей нанести на эти штырьки, то дисплей будет держаться достаточно прочно. Устанавливаю сервопривод. В комплекте с ним были маленькие саморезы, которыми его можно прикрутить к корпусу. В корпусе для этого есть специальное отверстие. Теперь монтирую лазер. Устанавливаю сервопривод спускового механизма. Для проводов есть специальное отверстие. Устанавливаю спусковые крючки. Припаиваю провода к пищалке.
Теперь припаиваю ультразвуковой модуль. Все модули в этой модели монтируются на термоклей. Если их приклеивать по углам, то они будут держаться прочно. Собираю верхнюю часть. В качестве шпильки лучше использовать медный провод сечением 1,5 мм квадратных. Отверстие рассчитано именно для него. Резистор для измерения уровня заряда аккумулятора я помещу в термоусадочную трубку и припаяю между контактами с обратной стороны ВЕМОС. Последняя неприпаянная деталь — это переключатель. Теперь ставлю сонар на подставку. А вот и две шпильки для регулировки наклонов. Наверное, вы все это время думали, за счет чего будут вылетать ракеты. Для этого будет использоваться обычная канцелярская резинка. Ее нужно продеть между вот этими выступами, например, так, как это делаю я. Выбирая выступы, можно отрегулировать силу натяжения этой резинки. Первая проверка спускового механизма.
Ракетки вылетают хорошо и ударяют в руку едва ощутимо. Думаю, они не причинят никакого вреда человеку, куда бы они ни попали. Но если вы сомневаетесь, то всегда можно отрегулировать силу натяжения резинки или накрутить на них ватные шарики. Вот такой сонар у меня получился. Эта модель будет называться Scorpion 2, поэтому название вы всегда сможете найти ее в Google. Куда делся Scorpion One, даже не спрашивайте. Как я уже говорил, из этой модели можно исключить много деталей, и она все равно будет работать. Например, можно не делать внешнюю подставку с элементами питания и запитать Вемос напрямую через microUSB на нем. Или не делать пусковую установку. Тогда на освободившийся хвост Скорпиона можно будет завязать бантик. Вот так выглядит первый запуск Скорпиона после того, как я залил в него прошивку. Саму прошивку я не буду рассматривать в этом видео. Цифры слева вверху — это расстояние до ближайшей поверхности в сантиметрах, в том направлении, куда повернут сонар. Цифры справа вверху — это заряд аккумулятора в процентах. Бегающая прямая из точек — это направление, куда повернут сонар. Начало координат расположено внизу посередине. Большой полукруг из точек — это дистанция в 1 метр. Маленький полукруг из точек — это охраняемый периметр. Если что-то окажется в нем, то сонар будет целиться в этот объект, затем будет на него пищать, и затем запустит в него ракету. Остальные точки и линии — это объекты, которые нашел сонар. Они могут выглядеть по-разному. Например, свечка в углу комнаты выглядит вот так. А две свечки вот так. Я хочу рассмотреть несколько примеров того, как работает этот ультразвуковой датчик, а потом дать им объяснение. Например, если поставить сонар перед ровной стеной, то на экране она будет выглядеть вот так. Не очень-то похожа на ровную стену, больше похожа на полукруг, который еще к тому же почему-то обрывается. А если поставить сонар и направить его в пустой угол, то на экране это будет выглядеть вот так. На этом примере я остановлюсь поподробнее. Увеличу эту картинку. Белые линии — это стены прямого угла комнаты. Так они выглядят, так сказать, глазами сонара. Красный пунктир — это радиус в 1 метр. Сонар был установлен именно на таком расстоянии от каждой из стен. Зеленая линия — это то, как проходят стены на самом деле. И если бы этот ультразвуковой модуль работал идеально, то именно так бы он их увидел. Эта картина тоже меня удивила поначалу. Я ожидал, что этот модуль увидит стены прямыми, такими, какие они есть на самом деле. Но он упорно утверждает, что они округлые, а в середине угла комнаты есть провал, больше чем в 2,5 метра. К тому же в некоторых местах стены тоже вдруг резко заканчиваются, хотя на самом деле это не так. Дело в том, что данный сонар имеет довольно широкую диаграмму направленности. То есть, испуская одну звуковую волну, он захватывает не только те предметы, которые расположены прямо перед ним, но и те, которые расположены рядом, примерно в 30 градусах от них. Было видно, что свечка, расположенная прямо перед сонаром, стала шире, чем она есть на самом деле. А когда свечек было две, то расстояние между ними стало меньше, чем оно есть на самом деле. Оно практически исчезло. Остается разобраться только, почему ровная стена стала круглой, а в некоторых местах резко обрывается. В
первом приближении можно сказать, что ультразвуковые волны отражаются от поверхности под тем же углом, под которым они на нее попадают. Таким образом, в сонар будут возвращаться звуковые волны от поверхности, расположенной под прямым углом к сонару. Остальные отраженные волны будут проходить мимо. Вдобавок к этому у сонара есть еще диаграмма направленности и угол обзора в 30 градусов. То есть хоть сонар и поворачивается под разными углами к стене, но первый из отраженных звуков до него доходит звук от перпендикулярной поверхности. А под некоторыми углами он и вовсе перестает получать отраженные от стен звуки, и стена как бы резко обрывается. Попробую изобразить то, о чем я говорю, на картинке, так должно быть понятнее. Сонар расположен посередине внизу, там, где начинается диаграмма направленности. Красным изображена упрощенная диаграмма направленности. Зеленым – стены угла комнаты. Теперь я оставлю только упрощенную диаграмму направленности сонара и добавлю вспомогательные линии синего пунктира. Это перпендикуляры, проведенные от стен к тому месту, где расположен сонар. Как видно, ни один из них не попадает в диаграмму направленности. Значит, ни один из громких отраженных звуков не возвращается в сонар. Получается, что в таком положении сонар вообще не видит стены. Теперь сонар поворачивается, и один из перпендикуляров попадает в область его видимости. Это кратчайший путь до стены, ровно 1 метр. Дальше сонар поворачивается еще, но первым приходит звук по кратчайшему пути. Это по-прежнему 1 метр. Затем сонар поворачивается еще, и звуки, отраженные от стен, уже в него не попадают. Таким образом, ровные стены оказываются полукруглыми, а в некоторый момент вовсе пропадают. Проверим это утверждение. Я возьму поднос и расположу его под прямым углом к сонару. Как видите, он виден на сонаре. Теперь поверну этот поднос на 45 градусов, и он исчезнет с экрана сонара. Ого, да так и до изобретения стелс-технологий недалеко. Возьму обычную картонную коробку и попробую перевести ее в стелс-режим. Похоже, для этого достаточно повернуть ее на 45 градусов по отношению к сонару. Сейчас она есть на сонаре. Все еще видна, но стала уже. Теперь она слилась со стеной. От нее осталась только узкая полоска. Видимо, это ее угол. Ну что ж, пожалуйста, вот вам и стелс-коробка. Согласитесь, это гораздо интереснее, чем смотреть на цифры в консоли и пытаться по ним понять, как же все-таки работает этот ультразвуковой датчик. Кстати, похожим образом работает и технология стелс в самолетах. Только там используются не звуковые волны, а радиоволны, и с их отражением не все так просто. Можно переходить к испытанию охранного режима. В этом режиме сонар автоматически находит цели, которые попадают в охранный радиус. Вначале определяет левую и правую ограниченную точку цели, затем поворачивается на середину цели и начинает на нее пищать. Если нарушитель периметра не уходит, то сонар запускает в него ракетку. Прямо перед выстрелом сонар делает еще один небольшой доворот, чтобы скомпенсировать то, что ракетка расположена не строго посередине. Величина этого доворота зависит от расстояния до цели. Итак, испытание стрельб номер 1. В качестве нарушителя будет выступать пачка салфеток. Дистанция полметра, ширина цели 55 мм. Оба выстрела попали в цель. Еще раз, при тех же условиях.
И еще раз. Но так бывает не всегда. Но это еще не все, что умеет это устройство. Оно еще умеет раздавать Wi-Fi, и у него есть веб-интерфейс для управления и настройки. Итак, включаю Sonar. Теперь на мобильном телефоне должна появиться точка доступа с именем Sonar. Подключаюсь к ней. Дальше в браузере ввожу адрес 192.168.1.1 и попадаю в веб-интерфейс для управления Сонаром. В верхней части отображается картинка, такая же как на дисплее, только цветная. Эта картинка обновляется раз в секунду. Ниже расположены различные настройки. Можно выбрать один из режимов работы. В режиме сканирования Сонар будет просто сканировать то, что есть вокруг. В режиме охраны он будет пищать на нарушителей. В режиме стрельба стрелять. Есть еще ручной режим. В этом режиме появляются дополнительные органы управления. Можно вручную повернуть сонар на нужный угол, прицелиться по лазеру или по картинке и выстрелить. Ниже расположены настройки сонара. Можно указать охраняемый периметр, минимальный и максимальный угол обзора, скорость сканирования, масштаб на дисплее, выключить лазер или пищалку, указать минимальный размер цели в градусах, на который будет реагировать сонар, задать корректировку для автоматической стрельбы. Попробую ручной режим стрельбы на деле. Цель 2 коробки с платочками. Дистанция примерно 2 метра. Оба выстрела попали в цель. Но так бывает не всегда. Резинка часто дает осечки. И даже вручную прицелиться бывает нелегко, особенно по такой маленькой цели. Ну а что вы хотели от канцелярской резинки? Ну что же, пора подводить итоги. Отчасти это было обзорное видео, в котором я подробно рассказывал вам о том, что из себя представляет самый популярный ультразвуковой дальномер HC-SR04 и что от него можно ожидать, если вы решите его использовать в своих самоделках. Если вкратце, то из-за большого угла обзора этого дальномера его не всегда будет удобно использовать, так как он может измерять дистанцию не до того предмета, что вы ожидаете. Стены окажутся круглыми. Часть предметов он может вообще не видеть, если они будут расположены не под тем углом, или окажутся недостаточно плотными. Когда же он все-таки меряет дистанцию до цели, то погрешность составляет примерно 5%. В общем, этот модуль может работать не так хорошо и стабильно, как вы это ожидаете, но в некоторых целях он вполне пригоден. На разработку и создание этого проекта я потратил довольно много времени. На моделирование я потратил примерно 3 дня, и столько же времени у меня ушло на написание и отладку прошивки. После того, как я снял и смонтировал видео, оказалось, что времени я потратил около 3 недель. По-моему, сонар получился интересной, веселой и безопасной игрушкой, как для детей, так и для взрослых. Если бы у меня в детстве был настоящий сонар, который может целиться, я был бы героем двора. Этот сонар можно использовать и на рабочем месте. Например, можно включить режим охраны без стрельбы и поставить его охранять коробку с печеньями. В этом режиме он весьма бдительно будет пищать на нарушителей и мигать на них лазером. На мой взгляд, видео получилось весьма познавательным. Может быть, даже оно наведет вас на какие-то новые мысли или идеи. Так что, если это видео вам понравилось, поделитесь им с друзьями. Так вы сможете поддержать мой канал на YouTube.
Ссылки на 3D модели и прошивка будут в описании под видео. В этом видео была вся необходимая информация о деталях, их размере и сборке. Информация о том, как прошивать, будет содержаться в самой прошивке. Также будет английская версия веб-интерфейса. А на этом пока что все. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал. До свидания и до встречи в следующих видео.